утро! О май гуднес! Одна проблема — это всех одеть. Ой, он уже там. А это чудо в перьях старшее, это же вообще. Триничка так осторожненько. А Джашик за ней. О. С добрым утром. Вот вам. Умывайтесь. Конечно, берет долгое время, чтобы их всех собрать. Так, телек надо выключить. Скарлетт уже сразу, еще за завтраком. Я хочу во двор, подожди, я говорю. Даня говорит, ты должна с ними пойти. Oh my goodness, are they allowed to go on trampoline? Вау, горку нашли, видите? Снежная горка у нас. Правда, без санок. Когда-то Дэнни, когда еще старшие были малые, на нашу железную горку так запаковывал снег, я не санок. Так, через весь двор. Ботинки Тринкины. Вы же понимаете, вышла гулять, потом вспомнила, что в туалет надо. Пока раздеться, это же капец. Подсушиваю ее ботиночки. Все в снегу. Только бы не спалить, да? Правда, снег. Градусов 8 мороза у нас. Завтрак в этот зимнее утро от мужа. Омлет с колбаской, помидорки, сыром, зеленым луком и оливки. Папа пошла рубать больше маленьких палочек, а то что-то у нас туговато сейчас с огоньком. Как бы угли есть, но надо побольше вот именно маленьких таких палочек, чтобы разжечь хорошо. Ну что, оставили вот дрова, они снегом покрылись. Ничего. Работает над школьной работой. Нам дали бумажки, над которыми работать надо. Как бы в некоторых школах просто снежный день, они просто гуляют. В нашей школе мы все равно продолжаем делать школу. Ванную приняла, папа. Он какой кострик разжег красивый. А жар идет обалденный. Дэнни поехал посмотреть, какие там дороги, где хорошие холмы, чтобы пойти на саночках покататься. Кстати, Джульетта уже проснулась без температуры. Все уже прошло, она себя хорошо чувствует. Ура! Пока сидит в комнате, смотрит «Криминальные умы», первые сезоны. Ну, я рада, что все мы теперь переболели, и можно не волноваться. Сушу волосы, понимаете? Вау! Джоджо Сива! Скромный обед оклахомовский. Мой хлебчик гречневый на закваске и рыбий балык, который я делала еще весной, когда мы на рыбалку ходили на веслоноса. Вспомнила, вот разморозила. И чаю. Почти у нас 3 часа, начало 4, смотрите. Снежинки опять полетели. И заметные снежинки. Да, еще более-менее такой хороший размер. Ура! Да, нам школу завтра тоже отменили. Так что вот. У нас зимние каникулы. Папа пошел принимать душ быстренько. И мы хотим, пока еще не чересчур потемнело, пойти на горку куда-нибудь покататься. Нас папа выведет. И Джульетта тоже с нами едет. Она себя намного лучше чувствует. Так что надо свежий воздух. Красотень! Запах зимы. И да, я в брюках. То есть я в своем снежном комбинезоне. Icy? Is that icy? Yeah.
Why don't you have a... Do you have a hat on? No. Oh, come on. Let's go get it. Already go through the kitchen. Where's poop? That was question about. Oh wow, the stove makes my car look so not white. Like, Ага, говорит, теперь, говорит, я понимаю, до какой степени моя машина не белая. По сравнению с белым снегом. Ася поменяла шусы, потому что я замерзла в тех ботинках. Дело эти. Ой, тут такой прям лед под низом. О, скользко. Да, опасно для вождения вот это все. Смотрите, вот эта дорога, это все лед. My goodness, look at this. Be careful. Вау. Капец. Вот так мы в школу ходили. Ехали. Развлечения были у нас такие. У кого такие развлечения были? Я прям детство вспомнила. Габриэл говорит, что я бабушка. Что я выгляжу как бабушка. Вот бабушка. Дожилась. Теперь одеваюсь тепленько, как ты. Я думаю, мама все равно бы посмотрела и сказала, недостаточно на рот завязать или еще что-нибудь. Да, бабушка? Это, Дэнни смотрит малого, ну ты его закутышку, говорю, по бабушкиному, говорю, ну если бы мама была, говорю, наверное, бы она ему рот завязала. Приехали вот на такую горочку. Она берет селфи и едет задом, ну, Дэнни сейчас им будет помогать. Джашик заснул, прикиньте. Did you fall? Did you? Oh my goodness, be careful. Джульетта уже упала. Oh, is that my paper? I don't know what it is. Oh, it's from the doctor. Okay. You don't want to go with Baba? Okay. Push him. О, кто-то на вездеходе едет там. Ой. Ужасно холодно, ужасно. У меня руки. Я не могу включать телефон без перчаток. Приходится открывать, у меня заледенели руки. Это капец какой-то. Холодно. О май гуднес. Тринку наконец-то уговорили с Джульеттой. Прокатиться. Ничего себе, Габриэл! Заснул я. Вначале думала его будить. Потом, ну его нафиг. Холодно, капец. Я в машину залезла. И еще даже не прокатила. Тринечка еле идет. Джульетта сказала, ну что, мы идем домой? Мы идем домой. Говорит, я уже все накаталась. Ой, как... О, я поняла, я теперь могу носом включать. Ой, что случилось? Прокатилась, но у меня телефон сдох, так что он на 2% сейчас на чарджере. Я не снимала. Но было весело, я давно на санках. У меня ноги греются, мерзла маленькую. Мысочки, мы сидим внутри. Мысочки. Габриэл и Скарлетт. Yeah, Phoebe, let's go. She just warmed up. She just took off her boots. She doesn't want to go. Well, the boots will slip right back on. She just needs to get warmed up. Соревнования. Are you ready? Ready? Дэнни! Дэнни помог. Где она упала? Я занесла вообще непонятно куда. Класс! И со Скарлетт, и с Джульет вместе в одних санках. И с Габриэлом. Говорю, Дэнни, нам надо больше санок купить. У нас уже семья намного больше. О май гад. There she goes. А это сумасшедшая катается. Are you going with Dad? Who's going with Dad? Are you going by yourself? Come on, I'll go with you. Come on, can we fit? No. Can I fit?
Oh my God. Trinity, move out of the way! А театренько. Ой, главное никого не сбить. Ой, ёмазе, моя снегурочка. Ой, сладкая. You want to do a video? Yep, it's going. Where's it go? All right, Josh. Go, Joshy. Hey. Good job, Joshy. Josh is like just looking around. I don't think he could believe it was that fast. All right, awesome. First time he remembers going down one anyway. All right, they're making their way back up. Возобновляю огонек, это он у нас чашечек, это он у нас умирать собрался, кольки еще остались. Греемся, да, чашечек? Греемся. Папа поехал за горячим какао пить. Будем греться. I should. I just can't. Видите, у нас боксерские матчи. Вы видите, она себя прекрасно чувствует. Главное, перчатки. У каждого пана перчатки. Вау! Кстати, да, я пошла. И вот это полено я сама расколола. Оно сухое, правда, конечно. И вот эту кору от другого полена я расколола. Я такая молодец, я прям горжусь собой. Что я тут затеяла? Голубцы я затеяла, хочу накрутить. Не готовить, сегодня готовить не буду, просто накручу. Вот. Продолжение штучек. У меня голубцов получилось. Мне, правда, немножко еще фарша осталось. Ну, это будут у меня ленивые огурцы. Все. Огурцы, господи, голубцы, я извиняюсь. У нас уже 10-й час. Ленивых голубцов у меня получилось. На быструю руку. Просто листья остались, которые уже не завернешь, и немножко фарша. Адриэл вышел со мной, наколол мне некоторые дровишки. Эта зараза все-таки уперта, не может рассказывать. Это более сухое дерево. Все-таки разошлось. Дэнни заснул. Треньку типа улаживал спать и вместе с ней заснул. А у нас огонек. Мы решили посмотреть кино про Беттани Хэмилтон. Серфер, у которой руку откусили. Называется Soul Surfer. Я не знаю, как наши перевели. Серфер души? Не знаю. Огромное спасибо за просмотр, вашу поддержку, комментарии, лайки, подписку и просмотр рекламы. Я желаю вам спокойной ночи, до новых встреч и бай-бай.